Добрый день! Меня зовут Дмитрий. Компания Vicerys GAS представляет газобаллонное оборудование Lancia Renzo, установленное на автомобиль Peugeot 208. Новый Peugeot 208 компании Vicerys GAS и, и уже с ГБУ. Супер городской, стильный, экономичный автомобиль начнем его обзор в подкапотной час. Здесь монтаж, как всегда, проведен на высочайшем уровне, с высочайшим качеством, так что ГБО даже не видно под капотом. Как будто его здесь просто нету. Но при более детальном рассмотрении мы видим, что есть такие редуктор, клапан, ландерензо, ли 02. Теперь форсунки здесь установлены. Это двигатель 2, 3 цилиндра. Они установлены с запускным коллектором. Мы, к сожалению, не сможем их увидеть, но сможем увидеть блок. Блок управления. Он установлен вместе штатного блока управления. Непосредственно в одном месте. Подкапотная часть Peugeot 1.2 208 Новая. Теперь пойдем в багажник Вот Peugeot и маленький автомобиль Он Маленький автомобиль, но На удивление у него хороший багажник То есть, Смотрите, какой большой объемный багажник И здесь помещается Баллон, баллон на 42 литра то есть баллон на 42 литра. Багажник вот вот закрываем. И при езде в дальнюю дорогу вот в таком чехле от Ипсер городского стиля. То есть женский автомобиль очень экономичный, очень надежный и очень-очень мало берущий газа. То есть до 8 литров газа в городе с кондиционером можно ложиться. То есть, опять же, это один из тех автомобилей, когда на нем есть дешевле, чем на маршрутке. Далее посмотрим, как он едет в городе. То есть и оценим его характеристики. Итак, мы на дороге на Peugeot 208 что можно сказать? Основное преимущество этого автомобиля, самое главное, это его размер, он очень компактный. Второе, это его двигатель, он очень экономичный. Посмотрите, средний расход у нас 6,1. Хотя мы едем по городу. Довольно таки автомобиль мягенький, приятный в ходу. То есть при расходе в среднем 6,1 бензина мы получим до 8 газа в городе это результат просто, я думаю, великолепный. Очень экономно будет ездить, очень хорошо. Я думаю, что наш клиент будет доволен расходом на этом автомобиле. Так вообще, в принципе, машинах и очень компактная, удобная машина такая интересная. То есть вроде не маленькая, но при этом мягенькая, хорошенькая, приятная такая, хорошая машинка. Ехать очень хорошо, очень удобно. И в принципе комфортно. Я бы сказал. Что еще нужно? Маленький стильный автомобиль, Peugeot 208, новенький, хороший, на гарантии. ГБО Ландерензе на гарантии. Клиент довольный, а это главное, потому что для компании газ клиент находится на первом месте. Это самый основной, самый первый, фундаментальный принцип работы компании Газ. Если клиент доволен, значит миссия Газа выполнена. Здесь роботизированная трансмиссия, что тоже дает свои экономические результаты за счет того, что нет потери на гидротрансформатор, в принципе, И поэтому мы получаем такие великолепные показатели по расходу топлива. За счет маленького экономичного двигателя, небольшого автомобиля, экономичного легенького автомобиля, вот, и роботизированные коробки маленький стильный красивый автомобиль от компании Peugeot с газобаллонным оборудованием от официального дилера Ландеренза компании Псервис Газ Харьков всем спасибо